2-12 декабря мы жарим уху на маленьком лимане. Прямо в лимане жарим. Потому что посуды не нашли. На льду костер развели, заебись. Этот курнул уже. Да, о. Курука задрот и все такое. Герыч не пришел. То, что его не позвали. Что еще можно сказать по этому поводу? А что вы по этому поводу скажете? Полная хуйня. Панда не хуйня, а вот костер, ну тоже не хуйня. Ну а сейчас насчет плавится лед, заебца. А тебе видео показывал, что мы сняли с Безруком? А. Ну, надо подбавить еще. Ебать, чтоб не уйти еще. Ух, ебать, жарево какое. Пиздато. О, блядь, там уже плавиться начинает. Ебать, сейчас будет. Можно в натуре подальше его? Чи уже поздно? Ебать, уже плавиться начинает. Все, да. Смотри нахуй. Блядь, это же мы нахуй идем под лед. А ну, надо отойти. Температура делает свое дело. Заебца. Плохо, что это, лесу нигде не нашли. Ну тут саки вылили сильные, но все равно. Сейчас бы шашлыка поели. Со скаженой лисы. Пошли в школу уже убитые, всех бы порешали, оно же бешеное. Да, блядь, иди ты нахуй, гляну, аж хрустит, блядь. Ты что хочешь, рыбак покормить тобой? Я он уже ушел, блядь, колесом. И там дальше. О, как я колесом ушел, блядь. Бля, ну аж хрустит, ебать. А он еще водоросли.